Всем привет, ребят! Сегодня я вам покажу, как сделать кошелек из такого вот листка бумаги. Сначала нужно эти вот уголки соединить вместе. Вот так. То же самое нужно сделать и снизу. Потом нужно этот уголок загнуть вот сюда, к краю этого отрезка. Вот. И также нужно сделать и с этой стороны. Потом нужно согнуть листок пополам. Вот так. Чтобы потом можно было вот эти вот края загнуть к этой полоске. И должно получиться как-то так. После чего нужно еще раз согнуть. И опять же по этой полоске согнуть эти стороны. Вот что должно получиться. И тут можно будет увидеть полость, которую нужно будет согнуть. После чего нужно будет заглянуть сюда и там достать. Как видите, кошелек получился с двумя кармашками и закрываем. Также можно что-то придумать. И, например, чтобы кошелек не открывался, поставить сюда кнопку. Если кто-то не понял, как делается этот кошелек, или кто-то не смог его сделать, то я поставлю его на продажу за 10 рублей, даже за 5.